Прошу всех встать. Прошу садиться. Уважаемые участники, заседание Конституционного суда Кыргызской Республики объявляется открытым. Заседание Конституционного суда будет проводиться на официальном языке в связи с ходатайством обращающейся стороны Айтбаевой Айсулу Жолдошбековны и Омиркулу Улана о проведении Конституционного судопроизводства на официальном языке ввиду отсутствия возражения представителей Джоур-Кенеша Кыргызской Республики. На заседании Конституционного суда рассматривается дело по обращению Айтбаевой и Омиркулу Улу о проверке конституционности абзаца 1 статьи 566 Кодекса Кыргызской Республики о правонарушениях. Заседание Конституционного суда проводится в составе председательствующего Сконбаева, Бубукеева, судей Бубукеева, Дюшеева, Джума Касымалиева, Кадырбаева, Шашиналиева при секретаре судебного заседания Кененсариевой. Наргиза Асылбековна, доложите о присутствии вызванных участников. На сегодняшнем судебном заседании присутствуют с обращающей стороны Айтбаева Айсулу Жолдошбековна, Омиркулу Улан. Со стороны ответчика представителей Джоур-Кенеша Кыргызской Республики Оразубек Улу Максат, Сыдыков Мунарбек Ирматович. Третьи лица. Представитель Верховного суда Кыргызской Республики Искаков Иркин Бакбурович. Представитель Министерства юстиции Кыргызской Республики Кулназаров Руслан Арстанович. Представитель Центра судебного представительства при Министерстве юстиции Кыргызской Республики Кенешбаев Дин Мухаммед Кенешбаевич. Я же сказал, садитесь ближе. А что? Ну вот. Сюда пересядьте. Так, уважаемая Айтбаева Айсулу Жолдошбековна, пройдите к трибуне, представьте информацию о себе, фамилию, имя, отчество, дату и место рождения, место жительства и место работы. Айтбаева Айсулу Жолдошбековна, 17-10-1992, Бишкек. Работаю в общественном объединении Институт общественного анализа. Хорошо. Есть вопросы? Присаживайтесь. Омиркулу Улан, пройдите к трибуне, представьте информацию о себе. Омиркулу Улан, 4 августа 1975 года рождения, уроженец города Чолпан-Ата, проживаю в городе Бишкек. Работаю юристом Института общественного анализа. Есть вопросы по личности? Присаживайтесь. Так, Оразубек Улу Максат, пройдите к трибуне. Я Оразубек Улу Максат, 25 июня 1990 года рождения. Проживаю в городе Бишкек. Работаю в аппарате Джоур-Кенеша на должности заведующего сектора юридического отдела аппарата Джоур-Кенеша. Представляю интересы Джоур-Кенеша на основании доверенности, выданной ТРО Джоур-Кенеша. Есть вопросы? Присаживайтесь. Так, Сыдыков Мунарбек Ирматович, да? Я Сыдыков Мунарбек Ирматович, 21 января 2026 года рождения, проживаю в Соколовском районе, работаю за сектором отдела комитета по конституционному законодательству, госустройству Джоур-Кенеша. Присаживайтесь. Искаков Эркин Бакбурович, пройдите, пожалуйста, к трибуне.
Добрый день, уважаемый суд. Искаков Ильким Бакбурович, 16 мая 1976 года рождения, проживаю в городе Бишкек и работаю заместителем руководителя аппарата Верховного суда, представляю интересы Верховного суда по доверенности. Присаживайтесь. Кулназаров Руслан Арстанович. Есть, да? Кулназаров Руслан Арстанович, 29.11.81. Фактическое проживание город Ош. Работаю в Министерстве юстиции, главный специалист управления разработки нормативных прав. Присаживайтесь. Джамалкулов Азамат Маратович. Есть? Нет? Кенешбаев Дин Мухаммед Кенешбаевич. Я Кенешбаев Дин Мухаммед Кенешбаевич, 24.07.97 года рождения, город Бишкек, эксперт Центра судебного представительства. Присаживайтесь. Этот выходил, да? Выходили все, да? Блин, ручку оставил. Так, уважаемые судьи, по документам, удостоверяющих личность участвующих в данном деле, есть вопросы у вас? Нет вопросов. Так, уважаемая Айтбаева Айсулу Джолдошбековна, Өміркулу Улуан, Орузбек Улу Максат, Сыдыков Мунарбек Эрматович, встаньте, вам будут разъяснены ваши права и обязанности. В соответствии со статьей 34 Конституционного закона о Конституционном суде Кыргызской Республики вы имеете право знакомиться с материалами дела, производить из них выписки, снимать копии, представлять доказательства, участвовать в исследовании доказательств, представлять свои доводы и соображения по всем возникающим в ходе процесса вопросам, выступать с заключительной речью. Также имеете право заявлять ходатайство, давать устные и письменные объяснения судьям, высказывать свое мнение по заявленным ходатайствам. Обращающаяся сторона имеет право изменить основание и предмет требований, увеличить или уменьшить их объем, отказаться от требований. Сторона-ответчик вправе признать их полностью или частично, либо возражать против них. Каждая сторона вправе представлять доказательства и доказывать те обстоятельства, на которые она ссылается как на основании своих требований и возражений. Вы обязаны добросовестно пользоваться своими правами. Сообщение суду заведомо ложных сведений расценивается как неуважение к Конституционному суду и влечет ответственность по закону. Также в соответствии со статьей 39 Конституционного закона о Конституционном суде вы вправе заявлять отвод судье или судьям. Уважаемые Айтбаева Айсулу Джолдошбековна, у вас есть отвод судьи или судьи? Нет, не имеется. Я заранее предупреждаю, отвечайте на вопросы только после того, как включите микрофон, потому что ведется стенограмма. Өміркулу Улан, у вас есть заявление об отводе судьи или судьи? Отводов нет, ходатайств тоже нет. Айсулу Айтбаевна, у вас есть какие-то дополнительные ходатайства по этому делу? Нет, не имеется. Хорошо. Урузбек Улу Махсат, у вас есть заявление об отводе судьи или судьям? Или Нет, дополнительные ходатайства? Нет, не имеется. Да. Сыдыков Мунарбек Эрматович, у вас есть заявление об отводе судьи или судьям? Имеется дополнительное ходатайство или нет? Нет, не включили кнопку, покажите. Не имеется. Присаживайтесь.